В один день эта 11-летняя девочка начала чихать. После этого уже не могла это контролировать. Некоторые дети начинают смеяться надо мной или что-то в этом роде, и это просто становится... Чихание немного успокаивается только тогда, когда она слушает музыку. Даже во сне я чихаю. Врачи пытались помочь ей, но, к сожалению, не смогли найти причину и вылечить ее от этого состояния. Она не может ходить в школу и не может делать ничего нормального. Она не может нормально есть. Ей приходится пить маленькими глотками. Она не может пить. Это